Доброе утро! Сегодня 6 августа 2021 года. Мы в Ялгубе. 7:08 утра. Что происходит в нашем лагере? В нашем лагере вовсю горит костер, варится каша, чай. Да, друбятся дрова вовсю. Просыпаются люди с трудом. Угомонились вчера во 2 часу только. Костя и семья Насоновых повесили большой тент огромный, который утром летал горизонтально. Почему? Потому что у нас пришел к нам ветер. Это говорит о чем? Это говорит о том, что сегодня будут тренировки, да? Да. Тренировки будут, можно будет ходить под парусами. Перевороты. Можно даже немножко сегодня будет поэкстремалить. Больше переворотов. Да, больше тренировок. У нас готовится завтрак. Сыр, колбаса. Таня Атаевна, Наташа трудятся, не покладая рук, на благо всего общества. Здесь у нас провизионка. Вот сколько всего. Даже отдельная палатка для этого отведена. Вот столько провизии. По провизии хватило бы. Да. Таня, что скажешь? Ну все отлично, хороший ветер. Я думаю, что ребята сегодня хорошо погоняются. Наташа? Сейчас будет вкусный завтрак. Не сомневаюсь. Костя, какие впечатления? Все отлично, все хорошо. Замечательно. Вадим, как у тебя дела? Все замечательно. Ты хорошо поспал? Да. К тренировкам готов? Да. Не страшно? Нет. Ты молодец. Переворотов готов. Да, вчера хорошо рулил, молодец. Спасибо. Точно на курсе держался вообще, не рыскал. Как по струнке шел. Молодец. Аня? Да. Как у тебя впечатление, настроение? Ну, я одного не понимаю, почему я проснулась посреди озера. И причем лодка была повернута в другую сторону, из-за чего я немножко дезориентацию получила. А в принципе все хорошо. Хорошо. Да. Какие планы на этот день? Поспать побольше? Нет, погоняться, ну ладно, желательно бы перевернуться. Понятно. Там дальше попробуем. Как? Ладу выбеси. Сережа, Да. как настроение? Нормально. Все в трудах? Да. Молодец. Серега нас возит на рейд, с рейда. Помогает. Палаточки стоят. Готовы к приему посетителей. Шверботы тоже. Наш любимый берег, скала, бухта Школьная. Название это уже закрепилось за ней, наверное, уже навсегда. Вот. Что у нас тут есть из лодок? Есть лодка с бортовым номером 3300 и буквами ДМБ. Есть Агнета, Милагра, Нарния, Айс, Лис, Шайен. Еще один надувастик. Есть Кадеты, Оптимисты. Еще из Асолей Анна, Азимут, Грин. Чудесное солнечное утро, ветреное, небо ясное, легкая облачность. Готовимся к красивому дню. Качает волнами суда ветер, ночами только Млечный Путь светил там далеко. Кочуют звезды маяков,
Среди безлюдных берегов затерян в скалах порт. Далеко кочуют звезды маяков. Среди безлюдных берегов затерян в скалах порт. Пустые причалы в кабаках тесно, на площадях менялом нет места там. Далеко живется просто и легко, спокойным сном материков терзает души. Далеко живется просто и легко, спокойным сном материков терзает души черт. Здесь расстаются, чтобы жить встречей, здесь остаются, чтобы ждать вечно там. Далеко в тумане канут за кормой, ракочет утренний прибой. Остался в скалах порт. Там далеко в тумане канут за кормой, ракочет утренний прибой. Остался в скалах порт. В уютной бухте вопреки штилю вонзают мачты в облака шпили. Там далеко из глубины седых веков, взмахнув приветливо рукой, девчонка парус ждет. Далеко из глубины седых веков, взмахнув приветливо рукой, девчонка парус ждет. А нас уносит в океан шквалом, нам не вернуться, просто сил мало. Там далеко кочуют звезды маяков. Среди безлюдных берегов был не окончен спор. Там далеко кочуют звезды маяков. Тебя вернуть еще легко, затерян в скалах порт.